Победа под Дебальцева, ну, по сути, это реально считается, наверное, самый яркий момент этой кампании. Это переломный момент. Победа украинцев, которая воодушевляет, которая позволяет надеяться на окончательную победу. Очень многие сходятся именно в определении, что это ну, наш аналог Сталинграда. Мы, в принципе, добились того, чтобы начать отбрасывать врага обратно. Баша, я не знаю, как ты относишься к этому. Меня эта ситуация, правда, восхищает. Для того, чтобы, в принципе, нашим зрителям напомнить, разобраться, что там происходило последние дни, я предлагаю посмотреть инфоролик. Уперше за останні вісім діб бойові дії в Дебальцеве відносно затихли. Запеклі бої тривали тут понад тиждень. Атака терористів велася з небувалою жорстокістю. Битва за Дебальцева виявилася однією з найзапекліших та наймасштабніших з моменту початку конфлікту. За словами нардепа, Антона Геращенка, терористи кинули на Дебальцеве та вуглегірськ майже 95% своїх танків та іншої техніки. Так вони намагалися створити бойову перевагу, оточити українські війська в Дебальцевому та влаштувати різню подібну до Іловайської трагедії наприкінці минулого тижня бої точилися навіть на околицях Дебальцевого. Кілька разів терористи хвалилися, що взяли вуглегірськ. Проте стійкість українських військових, Нацгвардії та добровольців, ефективний вогонь артилерії та вдалі контратаки дозволили розбити бойовиків. Зараз Дебальцеве та Вуглегірськ залишаються під контролем українських військових. Я не знаю, как... Я, я просто, когда такие кадры, знаете, я разумеется, насколько я горжусь нашими мужчинами. Бесстрашные патриоты, ну вот, даже слив слез правда. Да. Для того, чтобы получить авторитетное мнение человека, который имеет возможность судить о том, что происходило в Дебальцево, как это оценивать, что это несет в ближайшем будущем, с нами на связи по скайпу военный эксперт Игорь Козий. Игорь, вы с нами? Алло. Да, здравствуйте. Здравствуйте, Доброго рады вас видеть. Вот сейчас многие считают битву у Дебальцева Сталинградом, таким переломным моментом кампании. Вы согласны с этим определением? Переломный момент наступит тогда, когда, как говорится, результаты этой стойкой обороны будут в дальнейшем использованы для какого-то развития успеха. Не знаю, ли будет это военный успех, ли это будет дипломатический успех. Это время пока. Да, так, так. ласка, а какой была головна мета бойовиків, головна їх ціль? Ну, основна, основна цель наш, в принципі, видна це захватить этот це ключевой один из ключевых железнодорожных автомобильных узлов и развить далі успех на Артемах по дороге, в принципі, Росоха. Угу. Да. В принципе, какие потери мы понесли по итогам и выводы, которые можно сделать по итогам этого сражения? Знаете, я бы не хотел, бы, наверное, говорить про какие-то определенные потери, потому что потери – это всегда э, горе, людское горе. И, к сожалению, у нас государство так не получилось э, привлекать ответственности за, знаете, гибель людей, особенно если она извините, произошла необоснованно. Это мы видели и в 1976 это, да. это мы видели и в подваловах, это мы видели в Иловайске. Ну, история растает все на свои места. Спасибо, То, что... Игорь. Так Спасибо очень. вам большое, Игорь. Было приятно с вами пообщаться. Спасибо, канала. что утром вышли с нами на связь. Это был военный эксперт Игорь Козей. Ну, что сказать? Эта победа действительно важна. Она поднимает боевой дух армии, она поднимает боевой дух людей. А сейчас это очень важно, это очень нужно и хорошо, что это состоялось. Но украинские войска не теряют бдительности, они на чеку, так что верим в своих ребят и желаем им успеха. Но тем не менее, вы знаете, вот практика показывает, что самыми актуальными словами в нынешней всей ситуации это те слова, которые 70 лет назад произнес Уинстон Черчилль, который обратился к английскому народу и сказал: я не обещаю вам легкой победы, я обещаю вам кровь, пот и слезы. Так вот давайте не очаровываться, тогда не придется разочаровываться. bye